Где мой пистолет? Так. Так, вот он. Так. Всем привет, с вами Ginger Games. И сегодня будет обзор на Lil Pump 2007 года. Поверьте мне, это реально он. Это Lil Pump. Итак, мало того, что я не могу ничего сказать, так как это Lil Pump. Что мне говорить? Я не знаю. Так, значит, Симаков, предводитель лохов, мамина дочка, все ясно. Симаков это неважно. Мочить. Итак, то есть сейчас я не понял. Типа Симаков. Сейчас. Типа вот этот, как его там зовут? Крош. Положил кактус. Симаков настучал это бате директору. А там он дарит ей кактус, а не под зад ложит. Чего? Headshot. Или накурить накурить сигаретами, да, или там залить в кровь говно, то есть кока-колу с ментосом, да? Какой джигит? Или что? Headshot. Да? Мне кажется, они с Курошем в эти... какая-то банда по уничтожению Симаковых, да? Headshot. Headshot. Это типа... Спойлер. В будущем вот эту статую уронит Фейс. Headshot. Headshot. Headshot.
Значит, Шорик, да? Пойду возьму снова пистолет. Итак, я нашел возвращение этого самого Кроша. Давайте посмотрим.